на конкурс «Дети читают стихи» лабиринт.ру. Речкин Лев, 6 лет, осень. Стало вдруг светлее двое, дворка в солнечных лучах. Это платье золотое у березки на плечах. У калины и рябины бьются стайны дрозды. Под окошком георгины красотой своей горды. Утром мы идем во двор, листья сыпятся дождем. И под ногами шелестят, и все летят, летят, летят. Пролетают паутинки с паучками в серединке. И высоко от земли пролетают журавли. Все летит, должно быть это, улетает наше лето.